дорогие друзья, с вами Антонина. Я никогда не говорю с вами Антонина. У меня в руках Нави-карта от Тинькофф. Уникальный дизайн, автограф игроков КС-состава и особая кэшбэк-система. Именно с ней вы можете копить и обменивать бонусы на игры, технику и внутриигровые предметы. Создай свою Нави-карту от Тинькофф. Всем привет, дорогие друзья, и добро пожаловать на канал Нави. Давненько у нас не выходил никакой контент, на это были свои причины, но сегодня у нас есть уникальная возможность пообщаться с ребятами, а именно с Бумычем, Перфекто и Битом, и пообсудить последние новости и поотвечать на вопросы, которые вы задавали нам в Инстаграме в том числе. Привет, ребят! Привет. Hi. Привет. Давайте обсудим вообще последние, не то чтобы новости, а вы расскажете, чем вы живете. Вот, Кирилл, расскажи, где ты сейчас находишься? Как ты себя чувствуешь? Что у тебя новенького? Ничего нового. Нахожусь дома, что мы тренируемся, играем в турниры, так что все одинаково. Единственное, что погода стала лучше, и теперь приятнее гулять в выходные дни. Радостно в душе? Ну, из-за того, что погода, да, получше Слава настроение стало. Илья, расскажи, какие у тебя новости? Ты приехал в Киев. Да, я приехал в Киев. Тут, Уже событие. да, тут нет снега. После Омска мне круто тут было. Первые дни точно. Сейчас вообще тоже погода крутая. Весна уже, в общем. Валер, расскажи, что у тебя новенького. Ты, наверное, первый раз мы с тобой записываем видео вот в таком формате. Расскажи, как ты? Я отлично. Я переехал недавно после Бласта на новую квартиру. Тренируемся потихоньку. Ты в Киеве тоже, да? Да, да. Хорошо, сегодня что у нас в планах? У нас в планах поотвечать на вопросы зрителей. Там будет много вопросов по всяким актуальным темам, мне так кажется. Поэтому не буду вас мучить дальше своими глупыми вопросами. Значит, смотрите, у нас большинство вопросов, по крайней мере, первая часть того, что я просмотрела, на английском языке. Поэтому я буду как бы их переводить, но, дорогой зритель, не должен быть ко мне слишком предвзят, потому что, ну, как бы, не знаю. Я вроде как и на переводчика училась, но сейчас, в общем, будет тест для меня. Первый вопрос от пользователя с ником Драфен, я так понимаю, это из Твиттера у нас вопрос. Итак, я слежу за тем, как вы играете. Я заметил, что вы стали непоследовательными. В один день, в одну неделю вы играете очень хорошо, в другую же вы пропускаете легкие шоты и все в таком роде. Вы замечали, что у вас есть подобные проблемы? Я думаю, капитан пусть ответит. Да все просто. Очень тяжело играть стабильно, и каждая команда стремится, чтобы играть стабильно, но это очень тяжело. И на это влияет очень огромное количество факторов. Как ты тренируешься, как ты высыпаешься, какой у тебя режим. Над этим нужно просто постоянно работать, и все. То есть, действительно, не бывает идеальных команд, которые постоянно находятся в оптимальной форме, поэтому... Ну, сейчас просто даже каждый турнир выигрывает разная команда. То есть, если раньше там были турниры, серия, которые там Астралис могли выиграть, то сейчас в последнее время реально каждый турнир, каждая новая команда побеждает. Недавно мы увидели невероятный результат от команды из СНГ. Были ли вы поражены и впечатлены такими результатами? Что является их самой большой силой? Вот, когда речь идет об СНГ командах, естественно, последний лан нас всех удивил, СНГ плей-офф и все остальное. Кто бы хотел ответить на этот вопрос? Илья, может быть, ты? Я думаю, Валера. Что ты Какой ты? отвечай, Илья. Ладно, я могу... Илюха как второй ведущий, знаешь? Валера? Я выбираю. Мне кажется, и главная сила, они очень много вещей. В принципе, раунды делают очень четко, допускают меньше ошибок, и, следовательно, вообще, кто в игре допускает меньше ошибок, тот зачастую выигрывает. И, ну, смотря их игры, они делают все очень четко, ну, особенно, конечно, на Катовице, которые они выиграли. То есть там у них все было круто. Плюс, ну, они подошли к турниру в очень крутой индивидуальной форме, и в совокупности у них все получилось. Я думаю, это основное. Хорошо, едем дальше. Проигрыш Фурии и Гамбит произошел во многом из-за вашей, может быть, не идеальной тест-стороны. Simple также это отмечал, твитил об этом после игры с Гамбит. Вы работаете над тем, чтобы исправить вот эту вашу слабую сторону. Я уверен на 100%, что если вы исправите вашу атаку, то вы станете непобеждаемыми и легко выиграете этот ивент. Валера, твоя очередь. Согласен ли ты с этим утверждением? Ну, непобедимых не бывает, но мы, конечно, будем стараться, мы тренируемся. Ну, согласен, что с атакой проблемы?
Давай, Валер, давай, отвечай. Ну, атака могла быть у нас получше, и если бы у нас была бы получше атака, ну, конечно, мы намного больше брали логично, да, раундов. Кирилл, может быть, ты хотел бы добавить что-то по вот именно атаке, потому что молодой человек так действительно предположил, что в этом проблема. Слушай, ну, вообще, если взять этот турнир ESL Pro League, то у нас был тест Дениса, можно сказать, на роли Гейла на некоторых картах, но это Мираж, то есть на котором там мы действительно плохо выступили. Я бы не сказал, что это фейл Дениса, там, то есть больше командно ошибались, были четкие там геймпланы. Даже некоторые действия, которые мы видели бы, что получались, которые мы обсудили, просто мы их нечетко делали, какие-то микродетали забывали и так далее. То есть и для Дениса это, то есть впервые тоже такой опыт получить, как ингейм-лидера. Мы тестируем, так что мы прекрасно видим, что у нас есть проблемы в атаке на некоторых картах, и, конечно, мы над этим работаем. Это глупо не работать над этим. Мы как бы тир-1 команда, которая хочет выигрывать турниры и быть лучшей. Я думаю, это такой риторический вопрос для нас. Работаем ли мы над этим или нет? Да, но тем не менее, знаешь, народу интересно, мы отвечаем. Следующий вопрос. Вспомните самый веселый момент, который происходил во время праков или официалов. Мы все тренируемся сфокусированно, поэтому шуток нет. Так что, ничего не приходит в голову, да? При всем желании нет, не особо что-то приходит. Ну да, мне кажется, просто вы не хотите рассказывать. Даже если, да нет, на самом деле, даже если просто происходят какие-то там, ну, фановые моменты, понятное дело, то, не знаю, они как-то не откладываются, что ли, в голове, это не так важно. Ну да, согласна, мне тоже, когда задают такие вопросы, ты понимаешь, что много всего произошло, но ты не можешь выделить что-то одно, потому что ты не фокусируешься на такой штуке, поэтому будем считать, что вся ваша жизнь — это сплошной смешной момент. Ладно, дальше. В Vitality отказались от состава 6 человек, Astralis также не использует 6-го игрока. Что вы думаете об ростере из 6 людей? Вы будете придерживаться этой практики или откажетесь? Валера, как ты думаешь? Я могу сказать, что мы уже устали с Валерой играть, поэтому... Не верю. Да, конечно, не верю, это смешно. Когда начнется РМР, то по-любому 6 игроков не будет, скорее всего, потому что Valve, насколько я знаю, забирают очки за 6-го игрока, и поэтому это странно, если 6 игроков будет на РМРе. Они забирают очки за, типа, свапы между игроками. Должен быть один состав из 5 игроков. Да, ну, РМР турниры, это, конечно, прекрасно, это очень важно, но сколько их будет? 2-3 за год? В прошлом году было их 3, ну, то есть все остальное время, почему команда отказывается от 6-го игрока на других турнирах? Я думаю, это все внутри, да, команды. Может быть, кому-то нравится с 6 играть в плане, ну, у них все подошло, а у некоторых просто какая-то... Все же команды это делали в режиме теста, попробовать и так далее. То есть думаете, Vitality не зашло, просто, ну, эта практика не зашла, да? Не знаю. Там какие-то проблемы, мы не знаем, честно. Да, это сложно знать. Да, это знают только те самые команды, которые там отказались от этого. Но я думаю, что у всех это в режиме теста находилось, и каждый по каким-то причинам там решил для себя, нужно это или нет. Как классно было раньше. Приезжаешь на лан, все сплетни знаешь, все видишь, кто в каких отношениях, что происходит в командах. Ты типа что-то можешь проанализировать и сделать выводы. Сейчас сидим дома, ничего не знаем. Хорошо, следующий вопрос. Почему вы не можете просто пройти в плей-офф, не подарив вашим фанатам Major Heart Attacks, что переводится как приступ сердечный? Фанатам, чтобы интереснее было, а соперникам, чтобы обиднее было. Кто победил в бой на кулаках? Нет, армресл. Как это? Армрестлинг. Боже, господи, на Нави буткемпе. Я бы поставил на электроника. Кто бы в армрестлинге победил? Да, Бумыч. Мне тоже кажется, что он бы массой задавил. Вы его руку видели, он больше того, кто писал этот твит, мне кажется. Там такая мышца огромная. Принимается. Возможно, мы сделаем какой-то контент с этим, но вообще нет, не будем ни в коем случае, потому что это слишком опасно для проигроков. Не повторяйте это в реальной жизни. Отличная идея, это нереально была. Хочешь завершить карьеру? Приходи к нам на шоу. Следующий вопрос. Какое оружие в CSGO вы больше всего ненавидите? Бизон. Наверное. Не. Ну что может быть хуже Бизона? Ну да, хуже Бизона, наверное, ничего. Но он просто слабый. Пулемет. Для меня пулемет за 5000. В смысле? Ужасно. Так с него можно так Очень дорогой, и да, пофиг. Ну ты выигрываешь без шансов. Братан, Бизон за 1464 патрона на эко. Почему так нет? Он не дамажит вообще.
На эко почему нет? Да его просто под utility можно использовать. Ну, тоже каждое оружие есть применение там. Короче, да, на самом деле... Смог, допустим, может не пустить просто. Но я бы сказал Севидов для меня, потому что он очень на очень коротких дистанциях убивает. И при этом он стоит там, ну не знаю, так же, как почти та же Нова, которая намного сильнее будет смотреться. Вот, мне кажется, что... Какая механика? Вот он сейчас спрашивает, CSGO механика. Сейчас, ну да, если задуматься, думаю, есть что-то бесящее, например... 1 hour later. А мы не будем задумываться в этом Мы не видео. будем Зачем? задумываться, да, конечно. Зачем пропустим. А ожидаем ли мы стримов еще от Илюхи Перфекта CSGO? Да, ожидайте. Да нет, если серьезно. Не, если серьезно, то да, я точно буду стримить на нашей любимой платформе Хуя. А насчет Твича, я думаю, я совмещу это. То есть будет и там поток. Но точно гарантировать не буду. Желание есть, но пока руки не доходят. Кирилл, а ты обещал свой ТикТок, и что-то я тоже... Или я пропустила, конечно. Да, я думаю, пока идеи, знаешь, сырым не хочу как бы выпускать. Тебе нужно просто вступить в ТикТок Хаус, и там пойдет. Да нет, сейчас я уже придумал много идей веселых. Поверь, знаешь, там у меня возможно... Ну, короче, там будет ТикТок 18+, я сделаю. Хорошо. Какая команда для вас является самой сложной на просцене? Спасибо, Данил Коновальчук, за русский вопрос. Наконец-то. Не, ну я отвечу Астралис, потому что у них всегда есть какие-то свежие идеи, метовые, которые, могут тебя как бы врасплох застать. Поэтому я думаю, Астралис. Тем более у нас всегда игры были с ними очень, плотные. Там, за исключением нескольких, но в целом всегда очень... не то что... сложно против них играть, и в то же время очень интересно, потому что такая игра умов идет постоянно, это очень круто. Спустя все это время все равно Астралис являются вот такой сильной командой, которая внушает уважение, да? Для себя могу сказать, что если брать последнее время, то я бы сказал Liquid, потому что они... действительно очень заряженный с Фоуном в последнее время. Когда он к ним пришел, они вернули свою какую-то игру, реально стали индивидуально намного лучше играть, у них появились какие-то идеи, они как бы играют в свою игру, и она такая бывает местами неприятная. То есть они на клатчных ситуациях очень много раундов выигрывают, то есть они могут делать там заход просто 5-2, остаются 3-3, вот это их сильная сторона. Об этом всегда говорит Андрей Блейд. Вот, это действительно так, они клатч-ситуации хорошо разыгрывают, в этом их сила, они в этом вернулись, и я бы сказал, что по последним матчам, наверное, это самая неудобная, сложная команда, с кем реально тяжело, потому что там нужно быть в фокусе каждую секунду, если что-то сделал не так, то можешь за это поплатиться. Валера, а ты как считаешь, кто для тебя вот самый сложный соперник? Все-таки я вот отмечу Астралис Liquid, я думаю, могут нервишки потрепать. Ну да, в последнее время Liquid согласен тоже. Только потому, что у нас, такие матчи получались. Ну и в принципе они сейчас на подъеме. Вы так часто с ними встречаетесь, да? Ну да, и у нас там были как раз такие зарубы очень плотные. То есть по сравнению с тем, что было там, когда не было Фоуна, эти, типы начали жестко напрягать. Да, последний матч очень обидный был, если вспомнить. На допах. Очень. Ладно, следующий вопрос. Как вы относитесь к фанатам, в кавычках, которые при проигрыше вас восхваляют, а при обидном поражении, при выигрыше вас восхваляют, а при обидном поражении начинают хейтить? Я могу ответить, для меня это не особо фанаты, потому что, фанаты это те, кто может и поддержать в трудную ситуацию команду, потому что, как говорил Валера, все непобедимых не бывает, вот. И, фанаты, я думаю, некоторые тоже это понимают, могут поддержать, и если выигрывают, то радуются вместе с нами. А люди, которые пишут, хейт, когда мы проигрываем, зачастую это какие-то ставочники, которых, не особо уважаешь. Я могу сказать, что просто стараюсь на это меньше внимания, не знаю, отдавать своего и просто как-то забивать на это. Мне тоже, вот как сказал правильно Илья, я поддерживаю полностью его речь. Это не фанаты вообще, которые так делают. Как каждый из вас настраивается на игру перед ее началом? И как справляться с напряжением, когда ничего в игре не получается? Как не уйти в тильт? Это вы можете спросить у нашего психолога. Его номерочек будет вот здесь. Психолог.глеб, Инстаграм. Подписывайтесь, спрашивайте. Много очень способов перепробовали мы. Вот, конечно, раскрывать мы их не будем. Из-за чего капитаном на время стал Электроник? Вот и актуальный вопрос. Он не стал капитаном, он просто стал гейм-лидером. Это две разные просто вещи для меня всегда были, не знаю. Потому что КС сейчас очень сложный, и
типа, держать уровень, скажем так, ИГЛ на всех картах. У нас есть проблемные карты, вот, на которые больше нужно мне сфокусироваться, и таким способом меня Андрей разгружает. При этом Денис хотел попробовать себя в роли геймлидера. Как-то вот так сошлись две вещи, и мы это тестируем. Ну, то есть мы еще можем увидеть подобное в будущем? Ну, пока что мы вернулись, то, что я Колю Мираж, не знаю, Старый как будет в свет. будущем, да, честно. Так что это все... Знаешь, сегодня я могу сказать, что как бы Ну да. все так, а завтра уже что-то поменяется. Эксперименты. Хорошо. Дальше. Какие песни у вас ассоциируются с каждым игроком команды? Интересный вопрос от Ксении Воропаевой. Ого. Это будет еще и длинный ответ, мне кажется, от каждого. Надо Очень подумать. длинный. Ну, Кирилл это любимка, Ну, по-любому. естественно. Давайте тогда, кто На тут самом находится в простом. Дискорде тогда, чтобы не всю команду, а то, мне кажется... Ну, давайте о каждом из вас так. Ну, Валера вообще без понятия, я просто... Очень много таких тем происходит локально в плане, там, когда на буткемпе каком-то или на ланах, ну, вот как, например, с любимкой было у Кирилла. Ну и, то есть, а мы с Валерой как бы... Короче, я мало знаю, во-первых, Не что виделись Валера вообще ни слушает, разу, да, да. даже не виделись, поэтому очень сложно. Илья у меня ассоциируется с песней LJ Rwan Agents. Ты чё, мудак, что ли? Почему? Ну, потому что с джинсами есть мемчики. Ну так, Валера. Так, ну сейчас подумаю. Я открыл просто свой плейлист, смотрю. У меня есть трек ВК, да. Или вот это, или у меня есть баллоневые штаны, фит называется. Это Кирилл. Почему я второй раз уже об этом слышу? Потому что это мой плейлист, я могу делать все, что хочу. Ладно, на самом деле, пусть будет у Валеры вот это, как ты спела правильную песню. Валера. Я, короче, всех песнями LJ, вот, я, короче, если брать всю команду, Саня, рарный айтем, LJ, Валера пришел, выиграл бласт, такой ультрамариновые танцы начались. Можно ли считать хлопья с молоком супом? Вот это важно. Нет, конечно. Ну, нет, я думаю, тоже нет. Хорошо, давайте последние вопросы. Например, было ли такое, что вы выиграли, но были недовольны этой победой? Да, именно если турнир брать или игру? Игру точно было. Но было такое, что типа выигрывал, но понимал, что могли типа лучше, это очень часто. И, наверное, даже когда выиграли турнир, такое было разок. Но это в совокупности с радостью было. А вот в матчах было такое, что прям ты выиграл и, ну, не совсем доволен. Да, тоже почти каждая игра, ты, если играешь ну, очень хорошо, то ты выигрываешь с разгромным счетом. А если близкие счета, то часто ты, ну, почти всегда можешь сыграть лучше. Есть матчи, где просто ты понимаешь, что и командно можно сыграть лучше, где мог лучше колить, как ИГЛ, где мог индивидуально лучше сыграть. Короче, прокручиваешь это в голове местами. Всегда это есть, я думаю. Как бы, когда думаешь над ошибками, все это смотришь, бывает обидно, действительно. Особенно моменты, которые, допустим, ты знал, разбирал, и снова это повторилось. Вот я бы сказал, что это самое обидное, наверное. Хорошо, у нас последний вопрос, и он к Илье. О чем ты думаешь, когда остаешься в клатч-ситуации? Каково твое мышление? Можешь дать несколько советов? Ну, как бы пытаюсь создать картинку, что можно сделать. Но в целом, как бы стараюсь, если про микромомент говорить, то если это много людей осталось, то сводить все микромоменты как бы к дуэлям. То есть стараться создавать себе преимущество. Ну и, конечно, там какие-то мовы, типа там обхитрить, но это дефолтные темы. Но вот, наверное, главное, что могу посоветовать, это чтобы создавать себе в микромоментах преимущество. То есть вот если ты остался 1 в 3, то сделать так, чтобы ты остался 1 в 1 3 раза, грубо говоря. То есть каждый раз дуэлиться с одним типом. Хорошо, принимается. Ну, давайте уже в завершении этого видео скажем пару слов о EPL, потому что основная стадия уже стартует, кажется, в субботу. Чего нам ожидать, как настроены и в целом, в общем, как вам турнир? Тяжелый турнир. Были эксперименты, вышли в плей-офф. Спасибо Болтсу. Все ждут татуировку. Об этом, да, мы, кстати, не поговорили, но и слава богу. Надеюсь, все забудут, мы выиграем турнир, и я сделаю временно тату. Ну, что сказать, плей-офф, комплексити, соперник, который всегда готовится очень к матчу, у них достаточно дней. Думаю, будет сложный матч. Вот, и, в принципе, плей-офф, чтобы выиграть турнир, нужно выиграть 5 игр, шанса на ошибку нету. Я скажу, что вот если команда выиграет турнир с этой стадии, плей-оффа, с которой мы, да, идем, где 5 матчей нужно выиграть, то это будет действительно большая победа, потому что это очень тяжело. Но не могу сказать, что мы будем стараться, работать и сделать свой максимум.
Илья, как думаешь, проанализировали, справились с какими-то трудностями, которые у вас возникали в групповой, потому что все было так довольно напряженно? Ну, мы все матчи, да, анализировали, вывели какие-то, повторяющиеся ошибки, которые были в этих матчах. Поэтому, прогресс точно есть, и работа над ошибками ведется, после каждого матча, это точно. Валер, расскажи, как ты настроен перед основной стадией? Есть ли какие-то переживания или, наоборот, уже соскучился по официалкам? Что думаешь? Да я соскучился уже по играм. Очень уже хочется начинать уже бороться, побеждать. Болейте за нас и поддерживайте. Ваша судьба зависела от фактически 2 бразильских команд. Расскажи, как ты смотрел этот матч? Нервишки шалили? Переживал? Я просто болел и все. Мибр красавцы. Выиграли Cloud9. У Cloud9 хороший оверпас. Спасли вас в данной ситуации. Я вам желаю, чтобы все осталось позади, что произошло в групповой. Мы, естественно, в вас верим, все поддерживаем. Спасибо вам в любом случае за каждый миг, который вы нам дарите в официалках. И спасибо за это видео, друзья. Мы уже прощаемся. Вы, друзья, подпишитесь на наш YouTube-канал, поставьте лайк, напишите комментарий и поддерживайте парней в основной стадии EPL. Всем пока, всем спасибо.